Собаки шкодничают. Воду вывернули. Выпустила их побегать на улицу, но они как хвостики за мной. Невозможно ничего. Опасно дрова рубать, под руку лезут или еще там что-то. Костер полила, петки полила, тоже туда лезут. Шкодничают. Сейчас приедет сын, хочу поехать корма купить курям. Ой, на улице, конечно, тепло. Хоть я и буду топить печь, ночью-то опуск. Ну, смотрите, что делает. Смотрите, что делает. Он, смотрите, он меня за полу халата тащит прямо. Ой, маленький мой. Такие забавные. Я что хотела показать, друзья мои. Посмотрите, нарциссы вовсю цветут. Видите? Посмотрите, какая прелесть. Ну, конечно, с такой температурой. Понимаете, вот весна, веснище на улице. Знаете, что это такой вот белый налет у меня? Это же я обрабатывала, в воскресенье делала обработку бордоской жидкостью. Ну вот, такой результат. Все, конечно, стоит такое белое, некрасивое, но ничего. А иначе как быть? Да, нарциссы цветут. И еще таскает меня за халат. Полухалата берет и это тащит, малец. Вот такие у меня еще эти вот. Ну, куда? Ну, куда? Ну, куда? Ну, да. Звезда. И ты звезда. И ты звезда. Ну, звездюльки. Ну, такие зазвездились прямо. Морда. Надо сейчас, если поеду, не забуду, куплю ему ошейник хотя бы одному на шею, чтобы их различить. Нет. Начинают грызть эти растения, они же, ну, это, водичку пейте, да. Ой, смотрите, какие цвести будут тоже. Ну, вот это вот, я не знаю, типа каланхо, я не знаю, как они называются, пиантаграсса тут их называют. Смотрите, какие красненькие бутончик, да? Классный такой вообще. Один распустился. Ну, вот обещают морозы. А в конце недели дожди, а потом морозы. Но это будет бомба, конечно, после дождей и морозы. Что тут скажешь? Вот, ну, такая погода. В воздухе слышатся такие нотки весенние. Знаете, такая свежесть, ну, свежесть именно весенняя. Так, вот еще что я вам хотела показать. Ну, это надо показать, друзья мои. Нарциссы цветут. У меня пальма такая, видите? Вот уже это образовывается. Колюченько. Долго, конечно, пальмы растут. Пионы, древовидные пионы. Такие у меня, смотрите, сидит. Ах ты, морда, вот кто сидит? Фиг его знает. Мне кажется, Иран. Так, вот что я хотела показать. Я же их тоже обработала, видите, они белые. Смотрите, какая болезнь с этой стороны листа видна, да? А здесь вот еще буду обрабатывать их. Вот это вообще бы снять его, все это состричь. Но это вот как раз та роза, которую я... Не хватило у меня силы, она слишком тяжелая, трудная. То, что смогла, а то, что не смогла, ждала сына, пока он ее обрежет, но не дождалась, и он у меня зацвела по-новому. Видите, о, это что? Февраль. Это что? Февраль. Это что? Февраль. Вот так вот, друзья мои. Что поделаешь? Такой климат. Ну, коготочки точи. Смотрите, смотрите как. Ты моя ты кошечка золотая, такая умничка. Смотрите. Давай, моя девочка, точи, точи. На этих собак когти надо наточить. Она им цепляется в морду, когда они ее обижают. Тут тоже все обработано. Хотела показать, увеличила сейчас на эту вот фиалочки расцвели, посмотрите. Прелесть, да?
японский мандарин. Я думаю, он уже готов. Так, сейчас вот если сорву, собаки будут срывать. Не могу сорвать. Сейчас только увидят, что я сорвала, все. На завтра они ее всю сорвут. Пообрывают, где они ушли, не видят. Готово. Ой, я их со шкурками ем. Вот это вот, видите, это что? Болезнь. Вот из-за сырости все это. Нижняя листва, видите, какая хорошая, здоровая. А молоденькая, которая в этом году наросла, вот вся больная. Ну что, бутонов много, но больное. Вот все время я думала, что это роза у меня ньюдаун. Но нет, друзья мои, это или аспирин. Вы знаете, бывает такое легкая розовиночка, бывает иногда на этих бутонах. Ну вот цветет она вообще беспрерывно. Мне кажется, это аспирин. Она цветет беспрерывно, ну не похожа на ньюдаун. Не знаю. Что вы думаете? Иногда бывает такой легкий розовинка, но вот сейчас нету. А это, как правило, по весне, когда тепло уже. Так, и что у меня здесь еще? Даже это вот расцвела. Ёршик туалетный. Смотрите. Вот так. Ну вот. Ездила в магазин за кормом для курей и купила ошейник своему щенку. Друзья мои, посмотрите на градусник. Температура в доме. Очень тепло. Но меня просили рассказать, показать мою печь, эту вот стуфу, да, буржуйку. Я сейчас разверну камеру, растоплю печь и хочу рассказать. Хочу рассказать, сколько стоит, где купили, как работает. В общем, все ее достопримечательности, да. Растоплю я сухим горючим. Стекло можно было бы протереть. Сейчас я, наверное, протру. Значит, что я хочу сказать. В эксплуатации она у нас уже 10 лет. Это чугун, гиза. Очень тяжелая, около 150 килограмм. Мы ее покупали больше 10 лет. 10 лет она в эксплуатации, но купили мы ее лет, наверное, уже она у нас здесь была, мы еще только дом строили, еще не жили, не топили ее, да, 11-12 лет назад мы ее купили, выписывали, вот не помню, друзья мои, Амазон, где мы ее брали, это польская печь. И заплатили мы тогда за нее, я как помню сейчас, 485 евро. Представьте, это было дорого на тот момент, но это и сейчас деньги. Вот верхняя, видите, она такая. Камера открывается вот здесь вот. Это поддувало. Можно вот так вот еще открыть. Видите, такие вот эти для большей тяги. Она на ножках.
Значит, как муж? Это муж ее выписывал, я даже не знаю. Я так предполагаю, он ее на Амазоне. Но это муж выписывал, я даже не знаю где. Знаете, если бы я знала тогда, что так все произойдет, я бы запоминала все какие-то вещи. Я даже по большому счету в тот момент и не очень-то и дружила с интернетом, с телефоном, как-то так. Всем этим занимался муж, мне ничего не стоило. Все, что мне надо было, все делал он. Вот эта крышка. Кстати, вот верхняя закладка дров. Этот вот, сейчас я открою, у меня одна рука занята. Я сейчас попробую одной рукой, если не получится. Да. Здесь вот у меня такая была перемычка, я за нее додергалась, в общем, она отвалилась. Видите, вот верхняя закладка дров. Вот. Сюда же наверх можно ставить не только закладывать дрова, сюда можно, она как печь, можно на ней готовить, ставить, разогревать. Вот этот круг можно убирать, туда вот прям погружать какой-нибудь чугунок или какие-то вот шашлыки там вот тут вот жарить. Все можно, все можно. Но я обычно, когда, как это называется, там, не помню, как он называется, когда вот этот вот круг я снимаю и ставлю туда вот такие вот, как на шашлык, вот такие вот шпажки. И когда на дне остается уголь, карбоны, да, угольки, тогда можно вот так туда вовнутрь ставить и все это запекать. Я, по-моему, уже показывала, как я сосиски запекала. Вот, и вот сюда вот выходит такая труба. И эта труба уходит в камень. Это стена камня муж вылаживал специально. Здесь изоляция стоит, вот это вот какая-то там ткань изоляционная, с фольгой, с ватой. Я не знаю, как вот тут вот камнем он так не доложил, так это все и осталось вокруг трубы немного. Видите? Вот, крышка эта верхняя, она как бы декоративная, ее можно вот так вот закрыть. Она с одной стороны как декоративная, а с другой стороны, если хочется что-то поставить на нее такое, чтобы не очень сильно тепленькая, всегда была тепленькая, не кипела какая-нибудь кастрюля, а такая, знаете, чтобы вот, допустим, вода горячая была, но не кипела. Можно вот эту вот крышку поставить, и она так вот будет не очень не сильно будет горячая эта кастрюля, да? Хотя, когда сильно разогревается эта печь, это тоже достаточно горячая штука. Сушить на ней белье нельзя, только когда уже печь не горит, потому что даже остывшая печь, вернее, не остывшая, а прогоревший огонь, эта гиза, она очень толстая, этот чугун, он очень долго остается горячий и держит температуру, так что кинуть на нее вещи, это очень рискованно. Это уж когда совсем так руку положишь, так еле-еле, тогда можно что-то поставить. Вот, собственно, вот так. 40 сантиметров мы вот такие вот напилы делаем. Я думаю, по-моему, 40 сантиметров я всегда заказываю каждый год. Ну, мне такие привозят ребята такие привозят дуб, в основном очень тяжелый. Ой, мне его рубать, это вообще наказание. Сына прошу, но когда ему некогда или не приедет, приходится подрубывать мне. Я вот уже на выходные заказала, потому что ожидается мороз, и мне надо подрубать, потому что иногда чурки очень большие. Хорошо, если вот такое вот дерево. Если какая-то такая чурка, он третья часть его, так это мне его и не разрубать, понимаете? Вот, 40 сантиметров вот так вот входит в длину, и так и в ширину, наверное, сантиметров 25, если вот ложить вот так. Ну, а я обычно, даже если больше, чем 40, они вот так по диагонали у меня помещаются. В общем, можно, если большая, я наверх открою, поставлю, если маленькие, снизу. Вот сейчас, допустим, у меня уже эти прогорели. Маленькие, да? Я сейчас вот поставлю вот так вот.
Почему в основном мы берем сюда, здесь хорошие дрова, потому что здесь же угля нет, и только дровами топятся такие камины. И вот видите, у меня стекло здесь закрыто. А если бы каштаны, потому что каштаны стреляют, их только вот такая стуфа, как у меня, это стуфа здесь по-итальянски называется. Если каштаны, тогда надо, как у меня, закрытая, со стеклом, потому что каштаны, когда горят, они стреляют, выстреливают, из огня вылетают такие прям куски, даже не то что искры, а прям вот кусочки дерева, и они могут, пожар может случиться, стреляют, вот, слышите, потрескают, но это просто потрескают, а то прям реально стреляет и вылетают куски, но это не каштан, это дуб у меня, дуб и граб, по-моему, как же он называется, ясень, подождите, ясень, вот такие у меня деревья, дуб и ясень, они, конечно, идут дороже, чем самый дорогой, это дуб, конечно же. Дуб и ясень, а каштаны, они дешевые по цене, в 2 раза дешевле. Ну, в основном каштаны у нас выписывают, привозят, когда эти делают пиццы, пиццайолов, когда топят вот эти вот печи огромные, форно, там, где пиццу пекут, там все, можно стрелять, там не долетит. А таких вот каминчики, особенно если открытые, у меня-то закрытая, в домах, знаете, такие вот кирпичные большие камины, когда открытые они, там это очень каштанопасное дерево. Так что вот такие у меня, друзья, 10 лет она уже в эксплуатации, абсолютно никаких проблем с ней нету. Разогревается, вот эти дрова у меня на 3 дня, потому что на улице очень тепло. Когда холодно, к нулю опускается, я, конечно же, если выходная целый день дома, я могу спалить и за день это все. Ну, как правило, я... Вот посмотрите, сколько времени. Я сейчас только затопила печь. Вот, 7 часов вечера. И видели температуру, да? 17-18, сколько там на градуснике я вам показывала. В доме тепло. Так что мне вот сейчас я сделаю этот костер буквально 2-3 раза заложу и так вот, знаете, потихоньку. Вот сейчас оно разгорелось. Я теперь закрываю, чтобы медленно горело. И вот так вот оно будет потихоньку разогревать. Мне не надо, чтобы она такая аж подпрыгивала, горячая была. Знаете, мне вот так вот душок теплый пошел. И все. И мне так вот до 9, до 10 вечера я ее потом часов в 10 перетушу спокойно. Уже просто не буду подкладывать. И она прогорит сама и все. И к утру она еще будет держать температуру. Она такая тепленькая будет. Приятно теплая, не горячая. Так что вот, друзья мои, вот такая характеристика. Это буржуйка, да? Буржуйка по-русски, да? Но это просто замечательное творение, я вам хочу сказать. Мы очень довольны этой печкой, просто очень. Так что я вам рекомендую, кто хочет на своих дачах поставить такие печи, это просто вот советую. И запах такой, знаете, вот живого огня, не каминной трубы. Вот камины, которые, друзья мои, в домах, вот эти вот большие каменные, как бы тоже красиво все. Но у них запах идет в дом, я вот там точно говорю, запах. Когда он уже холодный камин, он воняет. Это он, когда горит, туда все вытяжка идет. А когда камин холодный, он воняет именно вот этой вот трубой, сажей. Особенно в те дни, когда сырость, вот дождь, там, это такая вонь в доме, друзья мои. Это правда. Вот когда камин, любой камин, когда горит, эта вытяжка идет, и сразу вот все, что в доме, любой запах, кухня, готовка, там все, это вытаскивает камин. Я не за свою, я за камин настоящий. Вот, а когда вот так он стоит, он воняет в доме. Он воняет. И вот это нет. Она закрытая, видите, она абсолютно закрыта со всех сторон. Здесь вот, чтобы она прогорает, я вот эту вот
за это, чтобы запах не шел, потому что она какая не маленькая, а все равно вот этот дымоход трубы, он же все равно сажа в нем скапливается, и вот этот запах я просто закрываю, чтобы в доме не было запаха этого камина, этой сажи. Так что вот, друзья мои, вот такая у меня характеристика моей печи. И что вас еще интересует, какие-то по моему проживанию по шале, я вам с удовольствием буду рассказывать, спрашивайте, не стесняйтесь, мне будет приятно вам рассказать. Вот. Я для тех, кто недавно подписался и не очень соображает, где я нахожусь и как, я живу в горах Италии, Альбурни, на высоте 780 или 750 метров над уровнем моря, лес. В общем, надо мной еще гора, это как бы высокая гора, я где-то так вот, знаете, там деревня, не на самой макушке. Вот, и до макушки там еще столько же, и там 1350, по-моему, до верха, до самого над уровнем моря. Вот, а у меня здесь вокруг меня лес. Дети мои живут 7 километров от меня, такой небольшой городочек, скажем. А у меня такая, как вилладжо, виллы вот так разбросаны. У меня полгектара земли, оливы, сад, розы, палисадник с розами большой. Я занимаюсь розами, люблю очень. Недалеко здесь от меня работа, где я работаю, тепличное хозяйство. Мы выращиваем клубнику, землянику и малину. И выращиваю розы в доме, занимаюсь своими посадками, скажем. И оливковая роща, у меня 100 деревьев. Вот, шале. Живу я уже одна осталась в этом доме. Дом деревянный. Муж строил с сыном сами. Это шале деревянное, деревянный дом, префабриката, да, как называют его, финские домики вот эти вот. И что еще можно рассказать? Сын делал всю эту мебель, которую вот это вся такие эти все из дерева, из натурального. Муж ложил камень, вот это вот весь камень, это тоже натуральный. Все, что мы даже не покупали его, это вот все муж вокруг нас, это же горы. Все эти камни, валуны тащил, распиливал болгаркой этот камень, распиливал на пласты. В общем, это все, дом этот выстроен руками мужа и сына. Ну, а все, что вокруг это тут растет, все, что вокруг насажено, конечно, это я уже тут постаралась, я тут со своими сад-огород разводила, но мне очень муж помогал. Потому что мы сюда, когда купили землю, он с мотосекой вот так это вот, как называется, что косит, не тоже траву, а срезает эта пила, бензопила «Дружба». Мы прорубывали здесь окно в Европе, чтобы зайти на эту землю. Было все заросшее, земля была заброшена, олива была запущена, никто ее не собирал, не стриг, не это. Просто, знаете, как старики своим детям эту землю, ну, как бы подарили, отдали, отписали, а они ее не пользовались, они ее продали. Вот, собственно говоря, так мы здесь и оказались. Дом этот вот, он еще деревянный, знаете, как, у меня много еще очень планов на него. Ну, естественно, планы у нас были с мужем большие, ну, так как получилось, что муж 4 года назад умер, мне одной здесь приходится как-то управляться. Получается, как бы я одна женщина живу на этих полгектарах земли с таким хозяйством. У нас было раньше очень много животных, сейчас я его все так вывела почти, там 2,5 курицы у меня бегает и 1,5 утки. Все. Розы, собаки, вот видели у меня кошки и собаки, но это без этого нельзя, я же в лесу, вокруг меня лес, кабаны, лисы, дикобразы, в общем, ласки, вот эти вот, все, вот курицу украли недавно, ну что делать, вот такие происки тут. Что я вам еще хочу рассказать?
В Италии топится печь, камины дровами. Или же сейчас эти вот котлы, термосифоны, которые тоже дровами топятся, но идет такая по дому система батареи. Мне не надо, у меня дом маленький и открытые потолки. Вот сейчас покажу. Посмотрите, видите? У меня вот стены без, потолок без перекрытия, вот он. Нету вот этого вот перекрытия между потолка. Вот так вот стоит. Открытое шале, деревянное. Вот. Что еще хотела вам рассказать? Ну, все, собственно. Вот. Сад, огород, мои розы, мои собаки, мои лабладорчики, блабладорчики. Вот эта печь, душа дома. И я красавично. Все, хожу на работу в эту теплицу. И после работы, тут работа своя, естественно. Что я на моем канале, все, что могу. Все, что могу. Попросили рассказать за печь, рассказываю за печь. Нашла какой-то интересный рецепт, себе готовлю, хочу показать вам. Сегодня там у меня розы. Что я с ними делаю? Там то ли обрабатываю, то ли обрезаю, то ли там вот я вам показываю сегодня эти розы. Завтра у меня там что-то там оливу собираем, я показываю, как собираем оливу. Там какой-то праздник в деревне, еду на праздник, или я очень много путешествую, езжу по Италии и не только, и по Европе вот и не только. В общем, путешествовать я люблю. Короче, у меня два этих самых... зарабатываю деньги, чтобы их спустить на путешествия и на розы закопать в землю. Как мне все говорят, закапываешь деньги в землю. Вот, вот и все, что я вам хотела. Это мое представление вам. Это для тех девочки, которые недавно подписались на меня, не очень-то понимают, о чем канал. Так я просто хочу сказать, о чем канал. Так что если вы имеете в виду, думаете, что я тут какие-то уж очень такие большие советы буду давать по поводу посадки, пересадки, уход. Это все, что я делаю, это мой опыт лично здесь, вот на этой земле. Земля очень тяжелая, суглинок, климат жуткий. Тут летом за 40 градусов, зима, вот видите, теплые нарциссы цветут февраль месяц. Это вот все, что я вам показываю, это все применимо именно к моему климату, к моей земле. И не забывайте, у меня тут вот 35 километров от меня море и горы. Вот этот климат, перепад температуры, очень большая влажность, потому что, ну вот, горы, море, вот это вот все, температура, климат, в общем, вот такой у меня здесь. Я к нему уже как-то приспособилась, применяюсь со своими розами, со своими растениями. Что касается давать советы, ну, зона, где черноземы, ну, понимаете, ну, как бы я не могу, потому что это вот все, что я показываю, это применимо вот именно здесь. Так что вы уж простите меня, когда вы мне там даете какие-то советы, я понимаю, из лучших побуждений, там надо то. Согласна. Но это, девочки, это там, где вы живете, понимаете? Здесь все настолько непредсказуемо. Так что мы тут вот так вот, как флюгер. Куда ветер, туда и нас. Вот так вот. Представьте, февраль месяц, вот такая температура. Особенно, что в доме, что на улице одинаково, очень тепло. Все, друзья мои, на сегодня я буду заканчивать влог. И я же хотела вам показать, никак не могу дошить эту юбку. Представляете? Вот она в таком у меня зачаточном состоянии. Мне пояс. Собственно, тут все построчено, даже отутюжено. Пояс пришить. Вот сделала пояс. Ну, вот если я сегодня вечером его пристрочу, поясочек, то я вам, может быть, завтра в следующем видео покажу эту юбчонку. Вот. Так что все, друзья мои, за мной вы видели этот, вот я уже прострочила. Пока специально заслала, чтобы показать вам. Вот такая вот. У меня такие же шторки на строительной кухне, вот эти вот шторочки.
на строительной кухне, которые закрывают низ кухни. Вот, так что, друзья мои, всем пока-пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. И до новых встреч!